والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Следующий хадис от Абу Хурейра, ради Аллаху та'аля ан, который сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Иякум адзанн, фаина адзанна акзабуль хадис». Остерегайтесь предположений, ибо предположение – это самый лживый из рассказов, из речей. Хадис, который привели оба имама, муттафакун алейхи, Бухари и Муслим. И так сказано: «Иякум адзанн», остерегайтесь адзанн, предостережение от пророка алейхиссалату вассалям. Предостережение от такой вещи, как аззанн. Что такое аззанн? Аззанн – это полагать что-то без твердых оснований для этого. Это подозрения, это какие-то предположения. Остерегайтесь этого. Сказано: «Иякум аззанн», остерегайтесь этого. Если что-то там в душе, ты предполагаешь, подозреваешь кого-то в чем-то, что-то там предполагаешь себе, если нет оснований, то эта душа твоя, она тебе это рассказывает и внушает. Хорошо? Поэтому это рассказ души, а это сказано, что акзабуль хадис, это из самых лживых рассказов. Как бы этот хадис, если посмотреть на него, можем сделать вывод, что любое, значит, предположение, оно любое является что запрещенным, от него предостерегает пророк алейхиссалату вассалям, нужно его остерегаться, но верующие люди, последователи прямого пути, они не берут доводы отдельно, они берут что? Их в совокупности. Есть аят в Коране, который разъясняет смысл этого хадиса, уточняет смысл этого хадиса. Аллах субхану ва тааля говорит: «Я айюхаллазина аману иджтанибу касирам миназзанн». О вы, которые веровали, остерегайтесь многих из подозрений, из предположений. «Инна ба'да занни исм». Поистине, некоторые из предположений, из подозрений грех. Видите, Аллах субхану ва тааля указывает на то, что не всякий зон, не всякое предположение, оно является что? Грехом. То есть этот аят, он очерчивает смысл хадиса, который мы с вами сейчас упомянули. Предположение, подозрение, да, будет грехом, но будет грехом когда? Если у человека нет оснований, если нет сильных каких-то доводов, сильных каких-то обстоятельств, которые укрепляют этот зан. Это не просто зан, подозрение, предположение, а имеет что сильные какие-то основания, караин для этого, которые усиливают. То есть такие сильные обстоятельства, косвенные, хорошо, улики или, хорошо, которые дают человеку основания на это предположение, так как будто бы он видит это почти убежден, но не можем еще сказать, что на все 100% он убежден. Понятно? Такие предположения, они не являются харамом, не являются грехом. И избежать подобных предположений, что невозможно, если действительно у человека есть серьезное основание, как он избежит таких предположений. Какие выводы из этого хадиса? Первый вывод – это предостережение от чего? От предположений, от подозрений. Каких? Таких предположений, таких подозрений, на которых нет что? Доводов, нет оснований, нет караин. А если есть караин, есть такие основания, указывающие на это, тогда это не является харамом, не является запрещенным. Поэтому уляма говорят, плохо думать о мусульманине, подозревать что-то, плохо предполагать о нем, плохо думать о мусульманине, который внешне является благочестивым, является добросовестным, добропорядочным, плохо о нем думать нельзя, харам. Есть мусульманин, совершает намаз, внешне добропорядочный мусульманин, плохо о нем думать, подозревать, строить плохие предположения о нем, это харам. А если же внешне он не соответствует качествам добросовестности, добропорядочности,
хорошо, то тогда, если у человека возникают такие подозрения, предположения, хорошо, тогда это уже не является грехом. Не является грехом. Если человек думает о нем в соответствии с состоянием этого человека, который что? Налицо ему. А другой вот из этого хадиса, что мысли, то есть то, что исходит от души, от нафса, названо словом хадис, словом рассказ. Хорошо? Пророк алейхиссалам говорит: «Фаинна занна аксабуль хадис», потому что предположение это самое, что лживый из рассказов, аль-хадис. И поэтому пророк алейхиссалам сказал: «Инна Аллах таджаваза ан уммати ма хаддасат бихи анфусуха ма лям та'маль ау татакаллам». Поистине Аллах простил моей умме то, что рассказывает душа, пока человек не произнесет это или не сделает это. Вот этот вот хадис, который мы сейчас упомянули, в совокупности с тем хадисом, который мы сейчас изучаем, это очень важные хадисы. И этот хадис, второй, который мы сейчас сказали, в нем большое облегчение для нас, на самом деле, от Аллаха Субхану ва Тааля. Потому что сколько мыслей внушает нам душа, сколько разных разговоров от души касательно Аллаха Субхану ва Тааля, касательно атрибутов Аллаха Субхану ва Тааля, касательно религии Аллаха Субхану ва Тааля, касательно братьев-мусульман. Ни за что за это мы не несем ответственности по милости Аллаха Субхану ва Тааля. Аллах не оставляет за это, что никакого греха на нас. Сказано: «Таджаваза ан уммати ма хаддасат бихи анфусуха». Прощено моей умме то, что ей внушает душа из каких-то мыслей. Шейтан приходит и с этой стороны, и с той, и так внушается человеку, и то внушается. Касательно Аллаха Субхану ва Тааля, касается религии Аллаха Субхану ва Тааля. Хорошо? За это, то, что не подобает Аллаху Субхану ва Тааля, внушает какие-то мысли душа, или шейтан. Спрос за это есть? По милости Аллаха нет спроса, но только до определенной грани. До какой грани? Пока человек что? Не произнесет это. Или не начнет совершать поступки в соответствии с этим. Что это значит? Это значит, пока человек не склонится к этим мыслям, пока он их не примет. Если он примет их в качестве убеждений, хорошо, перестанет уже их отталкивать, отгонять, отрекаться от них, перестанет делать это, начнет принимать их в качестве убеждений, или произнесет это, начнет делать в соответствии с этим действия, вот тогда уже за это он несет ответственность. Хорошо? Но до тех пор, пока он их отстраняет, отвергает, не принимает, если в этот момент он сам себя спросит: а это мои убеждения? Я это признаю? Сам себе скажет: нет, я мучаюсь от этого. Хорошо? Я сражаюсь с этим, я борюсь с этим. Мы скажем тогда, что возрадуйся. Почему? Потому что это то, о чем сказано в этом хадисе. Благая весть от пророка алейхиссалам, что Аллах Субхану ва Тааля за это не взыскивает с тебя. Другой вот из этого хадиса — это то, каким прекрасным учителем был пророк алейхиссалам. Потому что он объясняет, смотрите, не только говорит, что запрещено подозревать, предполагать, но потом что говорит еще? Почему? Потому что это самый лживый из рассказов, то есть разъяснять причину. Верующий человек, он должен принимать приказы и запреты Всевышнего Аллаха, переданные через пророка алейхиссалам, вне зависимости от того, знает он причину или не знает, почему это приказано или почему это запрещено, вне зависимости от этого. Но если еще плюс к этому сообщается почему, то тогда что? Душа, она сильнее успокаивается. Тогда легче подчинение этому приказу или запрету становится более легким. Предаться еще легче. Хотя, конечно, мы сказали, человек должен предаться вне зависимости от того, знает он или не знает причину запрета. Но как бы то ни было, сильнее, что легче становится, и покой для души больше. Как в истории Ибрагима алейхиссалам. Ибрагим алейхиссалам попросил Всевышнего Аллаха показать ему, как Аллах оживляет мертвых. Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Авалям ту'мин», разве ты не уверовал, разве ты не веришь? Что сказал Ибрагим алейхиссалам? «Бала». Нет, я верую. Несомненно верую. Ибрагим алейхиссалам не сомневался. У него твердая убежденность была в том, что Аллах воскрешает мертвых и способен воскрешить мертвых. «Валякин лиятмаинна кальби». Но чтобы сердце мое приобрело что?
безмятежность полную. Хорошо? Потому что уже видел своими глазами уже все. Хорошо? То есть это то, что человек во что верит безоговорочно на слух, хорошо, это одно, это один уровень, а то, что уже видел глазами, это уже что? Это уже самый высокий уровень.